Как понять, что вы храпите, и избавиться от храпа? На самом деле храп – это не безобидный феномен. Храп – это эквивалент остановки дыхания во сне, синдром обструктивного апноэ сна. Если человек встает не выспавшимся, если рот сухой после сна, очень хочется пить, если встаете по ночам для того, чтобы сходить в туалет, это может быть проявлением храпа, и это очень серьезно вредит вашему здоровью. Что нужно сделать? Первый специалист, к которому вы должны пойти, это сомнолог. Это специалист, который проведет диагностику, определит, сколько остановок дыхания во сне у вас есть и подберет оптимальное лечение. Второй вариант, хирургический, который дойдет в тех случаях, когда консервативное лечение по каким-то причинам не помогает. Когда мы планируем хирургическое лечение, мы обращаем внимание на 3 позиции. Первая позиция – нарушение носового дыхания. Мы делаем и ринопластику, и септопластику. Вторая позиция – это мягкое небо и миндалины. Мы также делаем эти операции, мы делаем пластику мягкого неба, и это очень сильно помогает. Третья позиция – это корень языка. Бывает ситуация, когда пациент спит, и за счет того, что корень языка блокирует дыхательные пути, у него возникают остановки дыхания во сне и, соответственно, этот самый храп. Если мы делаем операции совместно, например, операция на нос, операция горла, это максимально эффективно влияет на остановки дыхания во сне. Отправьте это видео своему близкому человеку, тогда он поймет, что ему нужно пройти обследование. Этим вы ему серьезно поможете.